посвященную Дню Знаний, предоставляется директору школы, поверенному Владимиру Николаевичу. Здравствуйте, дорогие друзья! Прошу всех встать! Праздник, посвященный Дню Знаний, а да. объявляется открытым. гости. Ну вот и наступил один из самых главных праздников нашего учебного года – День Знаний. В этот праздничный, хотя, может быть, и не настый день, я желаю всем вам, ну, конечно, хорошего настроения. Я желаю вам доброго здоровья, успехов в учебе и труде. А самые главные слова приветствия я обращаю к нашим самым маленьким участникам образовательного процесса, нашим дорогим первоклассникам. Вы уже много умеете, умеете читать и писать, и считать, но сегодня вы обрели новый статус, вы стали учениками школы. И я думаю, что на протяжении всех 11 лет вы познаете и постигнете очень и очень многое. Вас ждет страна знаний. Вы встретите здесь новых друзей и еще очень много всего узнаете. В августе 2012 года президент Российской Федерации Владимир Владимирович Путин подписал указ о праздновании 650-летия основания Калуги. Этот праздник действительно должен войти в каждый наш дом, и вы станете его участниками. Он состоится в 2021 году. Вы будете учиться еще в школе. И ваш вклад, дорогие первоклассники, в это грандиозное событие – это хорошая и отличная учеба и примерное поведение. Любите нашу школу, наш прекрасный регион Калужский, нашу великую и могучую страну – Россию. С праздником и вперед в страну знаний! I'm wow. Города обошли Два дня шагаем Оказывается праздник еще не закончился И правда Смотри сколько народу И маленькие И большие И дяди И тети И дети Детей больше И Эврика, я знаю Это они К 650-летию Калуги готовятся Точно как раз подрастут, а тут юбилей города. А, друзья, минуточку. Вы кто такие? Я плюх. А я плих. Простите, а куда мы попали? Боже мы. так ведь сегодня же 1 сентября. А 1 сентября это праздник всех мальчишек и девчонок. Всех, всех! всех. Но ну, на самом деле не совсем. Только тех, кому исполнилось 7 лет, и они а -а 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 -а. уже могут идти в школу. Ага. 650. Минус 643 равняется 7. Это ровно столько, сколько пройдет лет до юбилея Калуги. Да, к этому времени ребята узнают много нового прочитают умные книжки, научатся считать, как мы с тобой, и подарят своему городу новые открытия, рисунки, поделки, посадят деревья и цветы. Да, дел на самом деле очень много, но самый главный труд, ребят, это учеба. Прежде чем сделать все перечисленное, им стоит стать прилежными учениками. Как вот этим ребятам. Давайте встретим их бурными... Аплодисментами! аплодисментами. Делать нам теперь туда школьниками были, а сейчас в руках портфель. В этот день на, на всей планете в школах прожленят звонки. Мы теперь не просто дети, мы теперь ученики. Если встретишь по дороге, ты бегущий рюкзачок. Знаю, что он один из многих первоклассников новичок. Много шумных и веселых собралось сегодня Здравствуй, здравствуй наша школа, здравствуй, здравствуй первый класс. Ну что же что растет достойная смена. В нашей двенашке учатся более 1100 обучающихся. И они все знают. Ну, друзья, это мы можем проверить. Ребята их уважаемые родители, я предлагаю вам маленькую игру. Давайте мы будем задавать вам простенькие-простенькие вопросы, а вы все дружно, хором, громко. На них будете отвечать. Вы согласны? Да. Не слышу вас. Вы согласны? Да. Отлично. Итак, начнем. Наша родная страна. Три, четыре. Такой звонок. А вы смотрите и слушайте. Право дать первый звонок предоставляется одиннадцатиклассникам, отличникам учебе Маргарите Овчинниковой и Максиму Дмитриеву. Вот сколько ребятишек у нас в этом году. Практически 160 человек первоклассников. Старшеклассники берут молодые а малышей за вливную